Смотрите, здесь вы можете видеть, что корм положили, но корова уже не достают до корма, и им приходится тянуться. И, соответственно, что мы имеем? Мы имеем недоедание у коров, а, соответственно, в дальнейшем неудои. Вариантов несколько. Вы можете либо нанять человека, дать ему лопату, и он должен постоянно ходить и подталкивать каким-то образом эти корма для коров. Но в современном мире положиться на людей часто нельзя, есть человеческий фактор, поэтому вы можете заказать робот-подталкиватель от компании Fullwood Jaws, и он будет делать эту работу постоянно, хорошо и не филонить.